Расскажу я про рычаги и как устроена шаровая. Вот сюда заходит палец шаровый. Он вот так это заходит. Вот. Как узнать, что стучит? Потому что здесь может стучать две разных вещи. Первое, это может стучать сама шаровая. Вот так вот. Это вот убитый рычаг. Второе, может стучать болт. Когда шаровая не стучит вот здесь, а стучит оно вот здесь в соединении. Многие, так сказать, пытаются это решить заменой оригинальных болтов, которые стоят уйму денег. Но по факту это не дело не в болтах, вернее в болтах, но многие не знают, как это решить. Как я вышел из этой ситуации. Вот беру новый болт. Смотрим, да? Берем болт. Он просто пролетает. Вот он просто крутится там. То есть это подвеска. Такого быть не должно. То есть он люфтит. Такого быть не должно. Это новый болт. Вот старый болт. Он весь в заусенцах, во всякой ерунде. Вот. Он уже туго проходит, потому что на нем куча заусенцев. Но по факту он тоже люфтит. Вот. Почему стоит заострить на этом внимание? Потому что на болту, вот сейчас фокусируется, как можно заметить, квадратные грани и резьба вся укоцана. Это болт старый вот с этого места, с рычага. Поэтому его в помойку. Потом берем новый болт. Его в запас. И выходим из этой ситуации вот таким вот болтом. Это болт 16-й ГАЗ Газель, 406 мотор вроде, или 416 мотор, 16-клапанная Газель, шатунный болт. Вот этот вот размер, который снизу, здесь сделано четко, потому что это головка блок, а и шатунный механизм, он очень сильно подвержен нагрузкам, он сделан четко. Смотрим, засовываем, и вот он, резьба прошла, и все, он встает в натяг. Но при этом он заходит хорошо. Длина его очень длинная, поэтому, чтобы он не упирался в стабилизатор, его ставим вот так. То есть таким макаром. Вот здесь вот задняя часть смотрит вперед. Накидываем шайбы, чтобы эти шайбы прошли и можно было затянуть. Гайка здесь каленая, цементированная. Вот. И под звездочку. Либо на 15, либо на 16. Всегда по-разному. Но факт есть факт. Вот эти болты держат. Потому что родные болты просто из-за того, что шаровая вот здесь вот гуляет. Здесь-то она гуляет вверх-вниз. Она, на стиральной доске на дороге. И тем самым шаровая просто вот эти мягенькие новые болты красивые, который такой же был, блестящий, превращает тут в такую труху. А когда болт стоит мертво, вот он мертво туда заходит, еще с натягом. То есть размер выверен точно. Потому что у вот этого размер, у кулака, это заводская деталь, тоже четко вымерен. И у болта четко вымерен. То есть у них тут прям посадочная сотка в сотку. Вот. То есть если тихонечко ударить молотком, он зайдет. Вот. Дальше. Если у вас застучала шаровая, вы ее сняли, рычаг сняли. Как можно поступить, чтобы она хотя бы какое-то время не стучала и доехать до магазина, либо до недельки 2-3 покататься, пока не придет запчасть? Ставим ее на тиски, вот этим буртиком круглым, упираем в железку, либо в тиски. Главное, чтобы шарик не задело. И молотком фигачим по завальцовке. Тем самым мы двигаем нижний сухарик пластмассовый, либо он специального пластика, двигаем на шаровую, шаровая приподнимается, и тем самым люфт уходит на какое-то время. Смазываем, ставим, собираем и убеждаемся, что решили проблему с шаровой.
Бывает еще у многих раздраконивает вот это посадочное место. Вот посадочное место, оно у многих раздраконит. Здесь оно еще целое. То есть здесь еще он заходит плотничком, и все. Чтобы это тоже решить, надо соотнести вот эту выемку под болт и вот эту вещь, и забить болт ровно. При этом надо, чтобы резьба не испортилась. Если мы соотнесем вот эти две вещи, вот здесь вот соотнесем и забьем болт, тогда у нас будет целая резьба, и тогда у нас будет хорошее соединение, потому что будет нагрузка на вот эту часть болта, где резьбы нет. Тем самым мы усилим вот это соединение. Здесь можно на ушки головку на 18 одеть. Гайка здесь на 15 или на 16. В принципе, вот такое короткое видео, как сделать машину немножко надежней. Всем спасибо.